И в праздник победы мгновение печали, когда метроном начинает отсчет, когда поминаем минуты молчания все тех, кто с войны никогда не придет. Мать вспомнит о том, что любимый сыночек бесследно пропал на проклятой войне. Осталось письмо, треугольный листочек, да фото на память о нем на стене. Жена своего вспомнит мужа-танкиста, что в 34-ке под Курском сгорел. Он бил до последнего вздоха фашистов. Ни пуль, ни снарядов на них не жалел. И старый отец тоже вспомнит о сыне. Служил краснофлотцем тот перед войной. Он где-то лежит в запредельных глубинах, на лодке подводной, в пучине морской. Да вспомнит братишка про старшего брата, который, пылающий свой самолет, направил в колонну врага супостата, геройски закончив последний полет. А дочери Юны родители вспомнят. Она на войну после школы пришла. Из раненых наших бойцов с поля боя спасала она и себя, не спасла. Вспомнит невеста минуты прощания, когда жениха провожала она. Как он ей вернуться давал обещание, но только иначе решила война. В минуты прощания 9 мая все вспомнят, кто деда, а кто-то отца. Всех павших те годы, невольно стирая, горючие слезы ладонью с лица. Минуты молчания быстро проходят, а боль о потере родных никогда. От нас эта боль никуда не уходит. Она будет жечь наши души всегда. Во имя всех тех, кто жив, и тех, кого уже нет, и тех, кто будет потом. Кино идет, воюет взвод, далекий год на пленке старой, нелегкий путь. Еще чуть-чуть, и догорят войны пожары. Счастливый май, любимый край, своих солдат встречай скорее. От ран обид земля дрожит теплом души, ее согреем. И все о той весне увидел я во сне. Пришел рассвет и мир улыбнулся, что вьюга отмела, что верба расцвела, и прадед мой с войны домой вернулся. В лихом бою, в чужом краю, пусть берегут любовь и верь.